1 километр. 2. Ричард. Я ведь американец. И что? У нас мили, а не километры. И сколько, по-твоему, до него миль? Я не знаю, но похоже, до него далеко. Если так, то мы утонем. Чтобы выяснить, надо попробовать. Верно. Малиновое море, малиновый прибой. А девушка Марина сегодня не со мной. А девушка Марина сегодня не со мной.